Всем привет! В этом уроке мы с вами разберем основы Excel. Я знаю, что многие из тех, кто смотрит этот урок, так или иначе уже работали ранее в Excel, но даже вам это видео будет полезным, потому что я покажу фишки, применив которые вы сможете себе сэкономить и время, и нервы в работе. Разбирать мы все будем на основе расчета семейного бюджета. Я подготовил шаблон, который мы с вами вместе прямо во время урока заполним, э, проставим туда формулы для расчета. И у вас будет домашнее задание проделать то же самое, то есть рассчитать свой семейный бюджет, правильно проставить формулы. После этого я скину уже готовое решение, и вы сможете себя проверить, насколько хорошо вы справились с заданием, ну и, соответственно, пользоваться этим шаблоном. Для работы нам потребуется сам Excel, Microsoft Excel, версии новее 2007 года. Именно на примере Excel я буду все показывать, но если по какой-то причине у вас нет возможности установить Excel, то можно воспользоваться бесплатными альтернативами. Это Google таблицы, либо Excel Online. Все три инструмента между собой совместимы на базовом уровне, то есть все формулы, все оформление, оно переносится и работает везде. Давайте теперь запустим сам Excel. Нам сразу же предлагают создать пустую книгу, либо выбрать документ из списка, из тех, что мы работали ранее, которые есть у нас в системе. Мы запустим как раз-таки шаблон, который я подготовил. Любая книга содержит в себе листы, минимальное количество один лист. Но их может быть сколько угодно, каких-либо ограничений нет, здесь все зависит от вашей системы. Также в самом листе есть строки и столбцы. Строк в Excel может быть чуть больше миллиона, это 1 048 000. Столбцов порядка 64 тысяч. Минимальная единица, где хранятся данные, это ячейка. Ячейка может быть расчетная, либо вводная. Вводная хранить данные, которые мы ввели, расчетная отображать результаты расчета формулы, которые мы ввели. Выше у нас есть строка для ввода формулы, либо для ввода значений. А еще выше лента инструментов, где, соответственно, все инструменты для работы представлены. Они сгруппированы по вкладкам. И эти вкладки можно настраивать под себя. Для этого нужно нажать правую кнопку мыши «Настройка ленты». Здесь мы можем, например, создать свою вкладку, куда мы вынесем самые удобные для вас, самые часто используемые инструменты. Помимо ленты инструментов, сверху есть панель быстрого доступа. Например, я вывел сюда кнопку для печати, чтобы одним щелчком мыши отправить документ на печать. Настроить панель быстрого доступа можно также, нажав правую кнопку мыши по ленте, настройка ленты, панель быстрого доступа. Здесь найти нужный инструмент, перенести его, добавить и нажать ОК. Не обязательно передвигаться по ленте инструментов руками, то есть мышкой. Можно воспользоваться горячими клавишами. Для этого нужно нажать Alt. Дальше Excel сам предложит нам, подскажет, на какие буквы нажать, чтобы переместиться на нужную вкладку. Мы, например, можем выделить значение курсивом, которое я выделил, ячейку, которую я выделил. Для этого нажмем букву Я и цифру 2. Самые часто используемые комбинации мы, естественно, запоминаем, и от этого работать становится в разы быстрее. Поэтому старайтесь потихоньку внедрять горячие клавиши, попробуйте воспользоваться, это очень удобно. Например, я двумя нажатиями клавиш могу отправить документ на печать. Нажать Alt и 5. Все, документ будет отправлен на печать. Теперь давайте вернемся к нашему шаблону. Это у нас семейный бюджет. Здесь у нас есть три блока расчетных: доступные денежные средства, доходы и расходы. Доступные денежные средства — это у нас, по сути, чистый доход, это общие доходы минус общие расходы. Доходы представлены у нас по источникам дохода, мы их можем добавлять, удалять. Также есть общие доходы, это сумма всех источников дохода. У нас есть расходы по статьям и общие расходы. Помимо этого есть столбец всего с начала года, который должен рассчитывать сумму по строке всех месяцев. У каждой ячейки в Excel есть формат данных. По умолчанию он общий.
Давайте посмотрим. Это можно посмотреть в блоке «Число». Общий формат данных отображает данные числовые либо текстовые как есть, то есть как мы их ввели. Нам же для работы сегодня потребуется числовой формат, денежный формат и проценты. Давайте заполним первые данные. Это будет источник дохода. Давайте все источники дохода. Первый — зарплата мужа, зарплата жены и сдача квартиры в аренду. И введем значение. Допустим, муж зарабатывает 100 тысяч, жена 100 тысяч, квартиру сдают за 50 тысяч. У нас общий формат данных, поэтому все отображается как есть. Что будет, если мы применим числовой формат данных? У нас по умолчанию в числовом формате два знака после запятой, но это настраивается, то есть можно выделить область, чтобы каждой ячейке отдельно не настраивать формат, и убрать разрядность, количество знаков после запятой. Но нам здесь для бюджета, наверное, удобнее будет смотреть с валютой, поэтому выберем денежный формат. Он ничем не отличается от финансового. В финансовом формате все значения выравниваются по правую сторону ячейки, поэтому выберем денежный и уберем знаки после запятой. Нам этот формат подходит. Давайте выделим сразу все ячейки, к которым мы применим этот формат. У нас таких достаточно много. Способов выделения несколько. Мы можем выделить отдельно каждую строку, применить формат. Можем выделить через Ctrl. Зажатым Ctrl у нас области дополняются. То есть мы можем сразу несколько областей выделить. Можно сделать это зажатым шифтом. Для этого нужно выделить одну ячейку, зажать Shift, выделить вторую, и все ячейки между ними попадут под область выделения. То же самое работает, если мы выделим целый столбец через Shift. Я предлагаю так и сделать, самый быстрый вариант. Сюда применим денежный формат без знаков после запятой. Нам нужно заполнить эту таблицу дальше. Предлагаю скопировать эти значения по всем месяцам. Как мы это можем сделать? Мы можем также выделить область, нажать правой кнопкой мыши, копировать. Выделить область, куда мы хотим вставить, нажать «Вставить». Но есть способ быстрее, это комбинация клавиш Ctrl-C, Ctrl-V. Я надеюсь, многие о них знают. Выделяем область Ctrl-C, Ctrl-V. Значения вставились. Мы можем также выделить область и протянуть значения до конца года. Я показал, как копировать значения, но что будет, если скопировать значения вместе с оформлением? Давайте вот скопируем строчку «Зарплата мужа». И как мы видим, все оформление у нас поехало. То есть, если у нас здесь все было в красном стиле, скопировалось все в синем. Чтобы этого избежать, нужно воспользоваться комбинацией клавиш Ctrl-Shift-V. Таким образом, все оформление не копируется, копируются только значения. И на самом деле это большая боль, когда несколько таблиц, и мы с ними работаем, достаточно быстро можно перенести значения без дополнительных действий, манипуляций после. Обычно происходит так, что данные копируют и потом еще подстраивают заново оформление. Поэтому обязательно, если вы не хотите портить форматирование, вставляйте значение через Ctrl-Shift-V. Еще одна комбинация клавиш, чтобы вырезать значение и вставить его в другую ячейку, это Ctrl-X. И также через Ctrl-V мы можем его вставить. Чтобы отменить любое действие, которое мы произвели, можно нажать Ctrl-Z. И, соответственно, мы можем несколько раз так нажимать и отменять действие, которое мы произвели. Давайте заполним дальше наши расходы. Также протянуть по месяцам. И нам остается произвести расчет. То есть данные мы заполнили. Нам нужно посчитать общие доходы, общие расходы и доходы за месяц. Как я сказал, ячейки могут быть расчетными.
Для того, чтобы показать Excel, что мы хотим произвести расчет, нужно ввести значение равно в ячейку. После этого ввести формулу. Мы можем производить любые манипуляции. Это сложение, вычитание, использовать внутренние функции Excel. В данном случае предлагаю произвести сложение. У нас тут три источника дохода. Это 100 тысяч, плюс 100 тысяч, плюс 50 тысяч. Итого Excel нам посчитал 250 тысяч. Но если мы поменяем тут значение, сделаем 90 тысяч, сделал 900, но неважно, то нам придется заново менять эту формулу, поэтому легче ссылаться на другие ячейки со значениями, чтобы формула автоматически пересчитывала, если какие-либо вводные данные у нас изменились. Поэтому вместо значений фиксированных, которые я прописал, можно сослаться. Для этого нужно всего лишь выделить ячейку и дальше нажать плюс следующая, плюс третья ячейка. Формат для ссылки на ячейку — это буква столбца, цифра строки. Вот. Таким образом, Excel посчитал нам общие доходы. Формулу также можно протянуть. Есть вариант проще, это воспользоваться функцией sum, либо sum на английском. Прописываем функцию. Внутри функции у нас должны быть какие-то аргументы, то есть в данном случае это те значения, которые будут суммироваться. Они могут быть выделены сразу диапазоном, либо несколькими диапазонами через точку с запятой. У нас один диапазон. Давайте применим данную формулу. У нас все рассчиталось по итогу года. Как мы видим, у нас тут два варианта. То есть мы складываем три значения и мы используем функцию sum. Оба варианта рабочих, но, естественно, удобней все сделать через sum. Эту формулу также можно протянуть. Давайте покажу второй вариант. Это несколько диапазонов. Прописываем функцию sum и выделяем первую часть. Вторую часть. В нашем случае, конечно, в этом нет смысла, но я просто, чтобы продемонстрировать, что это тоже возможно. Ну и протянем формулу. То же самое нам нужно посчитать и в общих расходах. Можно воспользоваться функцией sum. И протягиваем данную формулу. Теперь давайте посчитаем доходы за месяц. Для этого нам тоже придется сослаться на ячейки. Это общие доходы минус общие расходы. У нас посчитался доход за месяц. Допустим, у нас добавился в феврале новый источник дохода. Для того, чтобы добавить новую строчку в шаблон, нужно правой кнопкой мыши щелкнуть по строке ниже и нажать «Вставить». У нас автоматически вставится строка с оформлением из ячейки выше. Давайте пропишем. Мы открыли бизнес, допустим, интернет-магазин. И с февраля месяца получаем оттуда еще 100 тысяч рублей. Но в таком случае нам также нужно и адаптировать формулу, то есть прописать еще один элемент. С числами мы более-менее научились работать. Давайте в конце рассмотрим еще один формат данных, это проценты. Помимо доходов за месяц я хочу рассчитать еще процент от общих доходов. Это сколько нам удалось всего сэкономить денег, сохранить. Для этого доходы за месяц чистые делим на общие доходы. И применяем формат процентный. Протягиваем формулу.
Для того, чтобы сохранить документ, у нас есть комбинация клавиш Ctrl+S. Это моментальное сохранение документа. Так как у меня он уже был в системе, а, он не предложит сохранить файл. Если документ был создан заново, вам предложат сохранить его в определенное место, выбрать формат и название. Теперь вы можете перейти к домашнему заданию, заполнить все статьи доходов и расходов в шаблоне семейного бюджета и рассчитайте общие доходы, общие расходы и доступные денежные средства по формуле. После того, как вы выполните задание, я отправлю вам готовое решение, и вы сможете себя проверить.